Вот такое чудо природы вчера обнаружили мы в лесу, ехав на машине. Такой уникальный, огромный гриб-паразит был на осине. И он нам очень понравился. Мы его аккуратненько срубили, взяли. И вот хотим, чтобы люди посмотрели на такое чудо. Порадовались, что природа создает такие чудеса. Тут такая корона, такой шикарный гриб. Как-то вот он всем понравился, в том числе и мне.